Лето выбилось из правил, поклонился шар земной, красоте тепла добавил, словно Сочи северный. Все ж Карелия не Сочи, есть отличие одно. Не забыть нам белой ночи украшение ее. А еще озера, речки, знаменитый водопад, заповедников местечки, серебристых вод каскад. Дольки нет карельской краши, утверждают рыбаки. Не рыбаки, что ж, не страшно, приезжай на островки. Там поймаешь пробуждение солнца, ветра и воды, испытаешь наслаждение от природной красоты. Если отпуск, непременно посети Карельский край. В лес ходи попеременно, ягоды, грибы сбирай. Собирай их аккуратно, каждый кустик береги, и тебя неоднократно вновь природа одарит. За вечерним самоваром уголок наш поспевай, славь уху, калитки жаром, чай озерный попивай. Проводи закат творения, не уйди космотой точь, когда день в одно мгновенье превратится в чудо в ночь. Он весной окончил 10 классов, курочки монтера получил, далеко ему пока до раза, но азы на 5 он изучил. Прихватив монтерские доспехи, он на стол призывает каждый день, демонстрирует свои успехи, дескать, починить фонарь не ел. Во дворе мелькает платье Светки, бегает она туда-сюда, Виктор на столбе. Сидит в развесе, на объект свой смотрит свысока. Бабушка за ними наблюдала, жалилась на славную пареньку и сказала внучке: «Дорогая, угости работника чайком». «Вот еще», — ответила Светка, сортируя в ящиках маслан. Подмигнула бабушке соседка, догадалась, что у них любовь. Пролетели дни, недели, годы, но так ярко помнится сюжет. Бабушка и внучка в огороде на столбе соседа сидели. Бесконечный дождь, серое-серое небо. Дождь мой друг и попутчик на сегодняшний вечер. Я иду одна, улица пустынна и холодна, и только шелест дождя льется мне прямо в ухо. Разве тебе плохо со мной? Мы вдвоем, ты не одна. Только звон капель и стук каблучков по мостовой. Цок-цок, и зонтик уже не нужен. Дождь обнимает плечи и ведет через лужи. Нам хорошо вдвоем, и больше никто не нужен. Шел в юбке, хватил колени, он еще не промок и ласкает ноги, но столько в нем лени. Дождь. Мы идем по аллее, где липы промокли, потяжелели, где спускаются ветви аркой, их зелень от фонарей становится яркой. Цок-цок каблучки по мостовой, кап-кап дождик заводной. Мы вдвоем, я не одна, и так хорошо мне идти с дождем. Я иду и улыбаюсь ему, и дождь улыбается тоже. Отцветом неоновых ламп лужа, как только он может. Вот так мы идем, с дождем, и аромат сирени кружит, а мы идем с дождем, и нам никто не нужен. Отыщи меня, радость, в этом мире безбрежном, утоли мою жажду, не хочу жить, как прежде. Приласкай меня нежно и укутай покоем, и зимой подснежник лепестки пусть раскроет. Полюби меня счастье, жизнь пусть будет ту сладой, пусть исчезнет ненастье, солнце светит наградой. Я с судьбой чародейкой завтра сделаю шаг, и со смертью злодейкой выпью на водах шаг. Раскину руки, словно птица крылья, над бездной злобной лжи я высоко взлечу. От глупости и зависти возможно, я душу грешную свою сберечь хочу. Взлечу над низкими насмешками людскими, над подлостью и местью вознесусь, и лесть, и жадность я под ноги кину. От дьявольского морока очнусь, и ангелы мне песнь свою подарят. Укроют тихо, песня их нежна, я людям улыбнусь легко и чисто, и, может, долг исполню свой сполна. Когда-нибудь выключу свет, и на волю мечты отпущу, я открою окошко в рассвет, солнце видит, как я грущу, тонкий лучик протянет мне и утрет слезу на щеке, и напомнит вновь о себе новым днем, что встает налегке. Новый день, словно белый лист, нет ни строчки еще на нем. Хорошо, что он свеж и чист, а слова для строки найдем. Это здорово дверь открывать, новый день, в этот яркий свет. Но что было, нельзя забывать этих многих прожитых лет. Я когда-нибудь выключу свет и на волю мечты отпущу. Я открою окошко в рассвет, с новым днем я живу и дышу. Мой Бах, мой Бог, тебя услышит? Я опустилась на колени.
Твой дух, могучий и прекрасный, меня сразил в одно мгновение. Терзал ты душу, и катились из глаз моих немые слезы. Ты подарил мне наслаждение и музыки, стихи и прозу. И каждый раз, едва услышав твои чудесные мгновения, душой я устремляюсь к Богу. Жизнь не делялась по мгновению. Зря обвиняли в вольнодумстве тебя мой гений вдохновенный. Перед тобой снимаю шляпу, мир опустился на колени. Что за дымка на глазах? Школьный зал качается.
Я смотрю на вас. Повзрослели как-то вдруг девочки и мальчики. Стали вдруг серьезными, а в ресницах дрожь. Что сказать вам, милый? Что сказать вам, зайчик? Пусть вас менит в жизни зло и ложь. Пусть удачный, радостный будет день ваш завтрашний. Пусть высоким, гордым пусть будет ваш полет. Только не забудьте вы будни и на праздники тех, кто любит, помнит вас и ждет. Пусть не все успела я, не совсем я справилась. Только верю в каждого, в каждое сердце врос. Улетайте, птенчики, надо так, все правильно, все прекрасно. И не надо слез. Во мне живет застывшая любовь. Она не разгорается, не гаснет. Не уступает место новой страсти и не дает стряхнуть своих оков. Не дарит ощущений весны, она почти совсем меня не греет. И вроде мыслями моими не владеет, но не уходит, черт ее возьми. Когда-то пламенем ресницы жгла, любая малость в трепет приводила. Теперь не то, все, кажется, прошла. А нет, живет и держит с прежней силой. И пусть почти не дарит нежных слов, и губы от нее не пламенеют. Во мне живет застывшая любовь, и я души ее своей лелею. Я приезжала в гости, в теплый дом. Прошла субботу, путь пора обратный, и вот мы с сонной улицей идем. Встречает нас рассвет, невероятно. Край неба, словно женщина, живот округленный в предродовом силе, напрягся, покраснел. Сейчас вот-вот родится солнце, застроится в силе. Боюсь банальности, но ох, какой такой. Лежит туман низи вдоль дороги. Так воздух чист, так дышится легко, и тянутся к траве росистые ноги. Начало октября, рябины кост, красу кричащую с ветвей бросая, а средь травы, питав в себя росу, лиловой головой цветок качая. Все близко, умирание и жизнь, агония и обещание завтра. И сердце в ожидании дрожит, ему вот-вот откроется вся правда. Деревце настало. Попробуй вырасти на севере. Кругом гранит, диабаз, недружелюбный камни серые, но чернозем никто не даст. Придется их раздвинуть чуточку и в щель протиснуть корешки, и, уцепившись, выгнать веточку на свет морозом вопреки, и солнце северное бледное впитать поверхностью листа. Зеленею так победно я, что мне и пальма не чета. Хоть осень краткое, пусть лето краткое закончится, но осень будет золотой, и камни серые украсятся моей опавшей листвой. Здесь у природы каждый учится не ждать подарка по судьбе. Тянуться к свету, как получится, всегда самим собой будет, свободный от дороги. Нас никто не поймает в дорожную сеть и не свяжет асфальтовой лентой колес. Нашим картам недолго на стенках висеть, протираются карты на сгибах насквозь. В навигаторе координаты чудес, нам достаточный повод идти на пролом через горы, овраги, болота и лес, а дорога, возможно, там будет потом. Мы свободу движения ценим сильнее, чем покой или скорость, комфорт и уют. Мы безжалостно гоним железных коней в бездорожье, ведь там приключения ждут. Наши кони стальные не знают преград, их большие колеса зубасты, как зверь. На боках их поняты, наклейки пестрят, как свидетельство прошлых побед и потерь. Пусть бросает нам вызов глухая тайга и распахнутые хищные пасти болот, мы проломимся даже к чертям на рога, если черт в экспедицию нас позовет. Собачья упряжка. Голубые глаза и карие отражают седой простор, мчат упряжки в морозном мареве по застывшей воде озера. Сейчас сквозь лес, по дорогам в замете, и сквозь вьюгу на перекос, родовой подчиняясь памяти, взгляд с безмолвием белым спор. Лапы в кровь истерты об острый лед, нарты с грузом все тяжелее,
Но летят упряжки сквозь мрак вперед, на алых налегая злей. Под мохнатыми шубами в такт стучат их распахнутые сердца. Им никак нельзя повернуть назад, надо путь пройти до конца. Ничего не бойся, ведь мы с тобой. Ты, каюр, нам вожак и брат. Не порвет тебя с нами зверь лесной, не собьет с пути снегопад. Как осколок мира, где жизнь и смерть всех уравнивают в права, мечат упряжки сквозь снежную круговерть, и каюрам неведом страх. Из недр сознания слова, как птицы, стаи влетают, в полете рифму облетя, на лист бумажный оседали. Прорвются строки на листов, и эхом чувства отзовется. В свой дом опять душа вернется и запульсирует лесок. Прольется сердце на листок, и будет трепетать от счастья, и вдаль сей улетят ненастья, наступит долгожданный срок. Любовь прольется на листок и воспарит вдруг над землей, а жизнь наполнится весной, пробьется радость листок. У первобытного огня сидела ты на звезды глядя, и первобытная душа себя искала в той плеяде, природа дикая твоя внушала страх и уважение. А вдаль летящая душа пронзала сотни поколений. Тебя сжигали на костре за то, что знала и умела, за то, что сердце не боясь, за самостью своей летела, живой горела ты в огне и тут себе не изменяла. Из пепла воскресала вновь и начинала все сначала. Ты поклонялась небесам и знания черпала в природе, и, отличаясь от других, внушала ужас ты в народе, но толк и страждущий в тебе спасение свое искали. Ты врачевала дух и плоть, легенды о тебе слагали. Тебя пытались обуздать и затянуть в корсет потуже, пытались в цепи заковать, но ты вздыхала грудью глубже, рвала оковы на себе, и, обернувшись в миг волчицы, сбегала от людей в леса и продолжала там учиться. И с обновленной душой ты в города вновь приходила, и не понять тебе самой, откуда черпаешь ты силу, откуда ты берешь в себе отвагу, мужество сражаться за самость дикую свою, свои духовные богатства. Рожаешь муха дочерей, передаешь им все, что знаешь, и смерти не страшась своей, в своих потомках воскресаешь. У первобытного огня с тоской на звезды ты смотрела, и первобытная душа от красоты такой запела. Преобразившись в этот мир, тебя постигло откровение. Ты ведьма, твоими словами, ты ей осталась покорением. Прорвав пространство, на века проникла в тайну бытия. Разве ветер удержишь в ладошке? Он сквозь пальцы твои просочится. Я то нежная мягкая кошка, то вдруг дикая, злая волчица. Я на клетку простор не меняю, даже если она голодает. Некрасивых цветов не бывает, в каждом прелесть и яркость, и стать. А меня лечь в траву подмывает и смотреть, чтобы запомнить, узнать, что скрывается там, в серединке, что за тайна, какой там секрет. Кудри бархатные млеют тычинки, к солнцу тянутся, лезут на свет. Обниму и цветы, и травинки самых скромниц в лугах отыщу. Под кустом, у дороги, тропинки утром летним опять навещу. Переполнено сердце восторгом, что опять довелось увидать в ярком, пышном наряде и строгом разноцветнейшую благодать. Некрасивых цветов не бывает. Кто скромнее, кто ярче одет, пусть на воле живут, расцветает. Не хочу собирать их букет. Белая кошка на черном заборе, черная птица на белом снегу. Замерли, то ли в беседе, то ли в споре, точно сказать я, увы, не могу.
Им поменяться вскорее местами. Черная птица на черный забор. Белая кошка с льняными усами прыгнет с забора в заснеженный двор. Все, равновесие вновь восстановлено. Белым по белому, черным по черному. Стерты контрасты, палитра исправлена. Серые блекла, когда слишком правильно. Следующее стихотворение я не буду читать. Наталья Венгерова, моя подруга, положила его на музыку, и вы сейчас услышите в ее исполнении «Полонез». Полонез играл скрипач на проспекте днем осень. Боль разлук и неудач слышались в скрипичном уме. А в распахнутый футляр редко падали монетки в пленах. Одиноким был скрипач и фальшивил то и день, но мелодия велась, как умел скрипка пел. Рядом пес лежал у ног неизвестного артиста. Сожалел он, что не мог быть прозрачно, звонко, чисто. Нос на лапы положа, окончание ждал концерта, охранял футляр и ждал. Улыжка аплодисмент, словно кадрик из кино, промелькнули эти двое. Им захлопал только клён, но зато с почтением стоя. Мне сейчас из января хочется в ту осень, в середину сентября, чтоб свою монету бросить. Мне сейчас из января снова хочется в ту осень, в середину сентября, чтоб свою монету бросить.